наверняка сегодня было комитетское заседание, и есть информация о том, что оно было сорвано. Поясните, пожалуйста, что случилось, почему оно сорвано было? Нет реакции на постановление парламента. Расскажите, пожалуйста, об этом постановлении. В чем его суть? Парламент указал исполнительной власти, где нас запустила грубейшее нарушение закона. Она запретила с частными фирмами договор по аренде Сухум-Сухумский, не имея на то права юридического. Постановление приняли с учетом того, что есть нарушение, чтобы они все свои арендные отношения с фирмами отменили, все свои решения непосредственно по бывшему ПВО, МГО. И проведя соответствующие законные основания, а законное основание это ратификация, изменения и дополнения российский договор, который существует. Они должны были пройти через ратификацию в парламенте, а после этого уже исполнительная власть имела право распоряжаться собственностью так, как они это считают нужным. Всего этого не было сделано и проигнорировали международный договор. И как хотят, так и танцуют. Безнаказанность порождает беспредел. Поясните, пожалуйста, все-таки, о каких фирмах, о каких объектах идет речь? Страна души и Альта. У нас сейчас появился в стране, когда нужно было, их не было, сейчас появились, видите, скупаются в Абхазии, это такой господин Сочинало есть под разными фирмами. Все, что попадается, вплоть до уборных, все скупают. Я не знаю, у какого Абхаза такие деньги появились. И то багаж. Ну, багаж, понятно, он там был арендатором, сейчас под него опять дает, а потом он, как мы знаем, отдает господам Сочиналовцам. Ну, там вопросы завершенные, все это знают. Вот три фирмы, получается, которые арендуют. Я вас правильно поняла, что эти фирмы претендуют на объекты МВО и ПВО? В принципе, к ним, как юридическим лицам, претензий нет. Им дали документы, они уже даже не разбираются, настолько власть их убедила, что это правоверно, они такие документы им давать, что они власти больше верят. Они не понимают, что они не имеют юридической силы, потому что заключенные договора правительства Абхазии и между вот этими фирмами, они незаконны. Просто президент так хочет, имеет так хочет, и пользуясь этим, они тоже ссылаются на президента, например, но завтра, когда любая другая власть, которая хотя бы наполовину, в конце концов, по закону будет работать и по закону жить, они лишатся от документации. Мы хотим, чтобы тот человек, который сегодня вкладывается в Абхазию, гарантирован был, но теми документами, которые сегодня они имеют, мы им это хотим объяснить, но они нас не слышат, они просто слышат президента и премьера. А незаконность в чем заключается? Правительство Абхазии не имело права распоряжаться собственностью, потому что под международных договорах, заключенных между Российской Федерацией и Республикой Абхазия, между Министерством обороны, 19 объектов были переданы Российской Федерации. И эти объекты тоже были переданы Российской Федерации непосредственно Минобороны России. Если даже они отказываются от этих объектов, они должны были пройти через ратификацию через парламент Республики Абхазия. То, что не было сделано. Если даже ведомство отказывается Российской Федерации, за этим идет решение правительства Российской Федерации, одабривает. Потом это решение идет в Госдуму на ратификацию, потом в Совет Федерации, потом на подпись президенту Владимиру Владимировичу. Потом эти документы приходят в Абхазию. Тот же самый процесс должен пройти в Абхазии. В конце ратификации подпишет президент. И только тогда правительство Абхазии имеет право распоряжаться этой собственностью. Вы представляете, ничего этого не было сделано, и почему-то АНХАД и администрация президента решила, что они кого-то у себя дома находятся, понимаете, кого-то как у себя могут распоряжаться, они таким образом и нами могут распоряжаться, и страной, и недвижимостью, и законами. Беспредельничают ребята. Вы там говорите о том, что правительство игнорирует парламент. В чем заключается вот это игнорирование?
Они же не среагировали на постановление парламента, где мы сказали немедленно расторгнуть договор между этими фирмами и правительством и провести необходимый, перечень тех действий. Они просили время, что мы отреагируем на постановление парламента, мы там сделаем выводы и так далее. Все это время просто был блеф. А сегодня она уже договоренность была, что нет обязательной подписи, уже будем более конкретно обо всем говорить. Они просто опять гонцов прислали, попросили на неопределенное время перенести нашу встречу. Это затяжка времени, думают, может быть, как в этом народе говорят, или как умрет, или хозяин умрет. Они по такому принципу работают, понимаете? Что решили депутаты? Каково мнение комитета? Депутаты что решили, пусть будет небольшой, как говорится, тайна, хотя это тоже любая тайна завтра будет уже явлена, но депутаты, во всяком случае, будут принимать решительные меры, я думаю. Это уже личное оскорбление каждого и в целом самого депутатского корпуса.